Я прекрасно понимаю, ощущаю и изнутри, мягко говоря, удивление вашего, что это абсолютно практически неизвестно, да еще не профильный товарищ делает в компании таких уважаемых, кто изнанких знакомых вам коллег. Поэтому я буквально кратенько немножко о себе, о своих мотивах принятого решения, о виде ситуации и все. Родился в Харькове, учился, служил в армии, женился, вырастил дочку, в 90-х годах работал депутатоможенной и руководил аудиторской компанией, за при этом банке работал. В 19-м году создал и возглавил кафедру да, банковского дела экономики в университете. С 2000-го по 2015 год работал на руководящих позициях в высших учебных заведениях системы Национального банка Украины. С 2000-го по 2006 год возглавлял ближайшее к вам высшее учебное заведение, сейчас называется Банковского дела, пришел туда, это был колледж с одним единственным кандидатом, много техническим, ушел, оставил после себя достаточно конкурентный, самодостаточный институт 4 уровня аккредитации. После этого забрали в Киев организовать работу, но создан на тот момент университета банковского дела Национального банка Украины там долго-много работал. В марте прошлого года забросили как кризисного менеджера в Севастополь сразу после проведения референдума о независимости Крыма, продержались мы там до июня, практически были единственной организацией, которая продолжала работу по украинским законам, под украинским флагом. К сожалению, вдруг ну, успели, правда, выдать дипломы, закончить полный цикл, после этого, правда, произошел силовой захват, и на этом, к сожалению, история нашего института закончилась. И января этого года переехал по семейным обстоятельствам на родину Харьков перешел на работу в Харьковский городской совет, советником Харьковского городского города по финансовым и экономическим вопросам. Все равно как бы скучал по образовательной сфере, поэтому с удовольствием в мае месяце принял предложение Валерия Алексеевича возглавить кафедру менеджмента и экономики и маркетинга в Академии, где я работаю сейчас. Мотивация. Честно говоря, откровенно, безусловно, когда началась процедура объявления конкурса. Совершенно не думал, это безусловно, о каких-то своих шагах, но после нескольких настоятельных советов своих коллег подумать предметно над этим вопросом, провел собственный анализ, взвесился за и свой опыт, возможности, и вот такое, где-то, может быть, с первого взгляда нетривиальное решение, но до сада четвертого было принято. Как я вижу ситуацию на сегодняшний день к соответственно, безусловно, не внутренним взглядом, потому что за те несколько месяцев, которые я проработал здесь, по совместительству, безусловно, дойти до каждого уголка невозможно, но вместе с тем, этот взгляд достаточно свеж, не заангажирован и не зависит. У меня есть понимание оценки эффективности учебного заведения по двум критериям. Это и уровень востребованности, востребованности нашего конечного продукта он на рынке труда. Оценивая эту ситуацию, она безусловно общая, мы берем академию, достаточно серьезная проблематика вырисовывается, безусловно, в каждой сфере внутренней жизнедеятельности академии. При этом, какие активы, на мой взгляд, основные имеют Академия сегодняшний день? Это, безусловно, очень сильная, серьезная история вуза. Это безусловно персонал. Это достаточно уникальное территориальное расположение академии. И это бренд, исторически сложившийся еще с советских времен, Харьковский завет, безусловно, знают все. Но что мы имеем на сегодняшний день? Кроматного сожаления в информационном пространстве на рынке образовательных услуг академия представлены на сегодня очень слабо. У нас нет ни телевидения, у нас нет ни в печатных у нас нет в интернете. Наш сайт к громадному, к сожалению, сегодня спит достаточно глубоко. Спасибо, хоть вывесили программу Дмитрия Ивановича и кейзисы. Мы. Ну что, конечно же, могли все это находиться. Эта ситуация достаточно серьезно, безусловно, складывается и накладывается на все те внутренние проблемы, которые сегодня уже были озвученные в вопросах и в ответах, и в выступлениях остановиться на этом не буду. По моему субъективному мнению, необходима не то, что активизация, а просто агрессивная политика руководства Академии на внешнем рыночном пространстве, продвижение бренда вуза высокопрофессионального, профильного, специализированного в сфере подготовки специалистов ветеринарной медицины и спорительными специальностями и, и в академии. Необходимо не ограничиваться сельской местностью, как основным источником поступления студентов. Необходимо не скромничать и выходить и конкретно работать по крупным городам. Ближнее зарубежье. Это же просто на сегодняшний день клондай. Будем откровенны самый главный источник финансового, который сегодня ни один вопрос задавался, это самое главное, это наши студенты. Безусловно, научно-исследовательская работа хорошо, подсобное хозяйство прекрасно, начальный науковый центр великолепно. Но самая основная масса финансов, доходов – это студенты. Зайдем в фармацевтический институт, зайдем в медицинский, зайдем в экономический. На большой перемене все меньше лиц, похожих на нас с вами, все больше лиц. Туркменистан, Азербайджан, Узбекистан, Таджикистан. Это деньги живые, абсолютно нормальные, которые можно безусловно направлять на те нереально серьезные проблемы материально-технического характера, которые имеет Академия. Это в случае поднятия, опять же, поднятия и доведения до того уровня имиджа и бренда, который Академия имеет и должна иметь. И это, безусловно, источник опять же финансовой мотивации, без которой не нельзя. даже в условиях недостаточности ресурсов, даже в условиях ограниченности ресурсов необходима четкая, конкретная, практическая финансовая мотивация персонала на работу. В двух словах, как один пример. Грубо говоря, факультет внес, ну, как пример, 40% доходной части бюджета Академии. Факультет должен получить 40% расходов вытратной частины бюджета Академии. Ну и как стратегический такой ориентир, без него все равно нельзя, безусловно, мечты можно рисовать какие угодно до межгалактических отношений. Но текущая проблема сохранения статуса юридического лица для Академии. Вводим откровенно, помните, была попытка объединения трех аграрных города, региона. Слава Богу, она отпала. Но мысли и мечты, и идеи, они же никуда просто так не деваются. Поэтому это текущая задача номер один. А стратегическая, на мой, опять же, субъективный взгляд, сделать все возможное, в первую очередь, руководством Академии, безусловно, вместе с коллективом, для достижения всех необходимых, для достижения всех необходимых параметров и получения в конечном итоге статуса Национального университета и медицины. Спасибо. Если есть вопросы, я с удовольствием. Спасибо большое. Пожалуйста, вопросы. Есть? Спасибо большое. У меня было три вопроса, но вы на все вопросы. Я ответите. прошу прощения. Барина Татьяна, кафедра химии, ассистент кафедры химии. Вы ответили на все эти вопросы, и э, хотелось бы услышать о ваших пожеланиях э, другим кандидатам. Я, я, спасибо. я скажу так, хотел тоже об этом сказать, но это будет четвертый вопрос, и наш не На сегодняшний день, и подтвердит это Валерий Алексеевич и уже Дмитрий Иванович, кресло и позиция ректора ветеринарной академии не является ни бонусом, ни призом, ни мамой, ни и то, что три человека сегодня выступают перед вами, считают, что они в силе свалить вместе с вами, безусловно, этот груз и максимум приложить усилий, чтобы его уменьшить и снизить, это заслуживает, ну, как минимум, уважения и понимания. Я ответил уже? Да, спасибо. Спасибо. Еще вопросы? Пожалуйста, Андрей Николаевич, самый активный у нас. По-моему, в этом году на факультет менеджмента поступило... Вот есть, на этот вопрос я понял, я отвечу. Не? Да. Вот, скажите, пожалуйста, почему так случилось? А на там не вот она ваша факультет. Вы знаете, я, я финансист, экономист, и на этот вопрос могу ответить в относительном измерении. Давайте поговорим о том, что на ряде специальностей не заполнен бюджет. Проблема Менеджмент, к сожалению, в данной ситуации по нисходящей я пришел только в мае, я не снимаю с себя ответственности никакой, но это безусловно. Прекрасно, что была открыта эта специальность, и были поначалу большие наборы, сейчас их нет уже последние пять лет. И то, что мы набрали Слава тебе, Господи, я считаю, что сейчас 8 человек, добьем, есть возможно, до 10, чтобы была группа до конца учебного ну, года, 5 мест всего бюджетных. То есть, если мы берем относительно, то мы вы перевыполнили план. Хотя я понимаю ваш вопрос, однозначно эта ситуация улучшающая, я бы сказал так. Но, если мы берем...